Практиком називається духовна емоційна грамотність, бо нас цікавить підхід з духовної точки зору, як духовність стає прикладною, коли ми говоримо про свої емоції. Микайте свої камери, які ви красиві. Як все починалось? мною щось відбувається. Так, Да, са мною щось відбувається, Я не пьому не пойму, пайму, ж то ні пойму, та он це да, ПМС. ПМС Нет, старшие не заботятся. Нет, недостаточно заботятся, неправильно заботятся. Это все родовые сценарии. Это все родовые сценарии. Нет, женские встречи у меня нет времени на это. Нет, мне нужно к астрологу, к кармологу, к диетологу, к нутрициологу, к расстановке, к кинезиологу, кинологу. Это поможет. Да, это поможет. Ой, знаете, вот эта тема эмоций, анализирование, это так важно, действительно. Правда, у меня нет на это времени. Я вряд ли буду что-то там анализировать, разбираться в себе, но тема это действительно класс. Я очень спокойный, сдержанный человек такой, шантичный. Но... Все так думают, кроме мужа. Единственное, что меня очень сильно цепляет, это когда на меня гневаются, раздражаются, грубят мне, неуважительно относятся, оскорбляют, говорят, что мне нужно делать, как думать, куда ходить, когда не учитывают моих потребностей, игнорят. И это очень сильно цепляет меня внутри, мои чувства, и я могу приходить в раздражение, не какой Получается емоційний дисбаланс. Да что ж такое-то, а? Мама, ну что ты еще от меня хочешь? Да неправильно так. Ухотів взрослые. прошлый век, всему їх нужно учить. Ми можемо випроводити гнів у дверцята. іди з Богом. Не повертайся забудь дорогу. Було добре, між нами все. все. Бути роковою жінкою в житті гніву. Брати в мумі означає, що ми е, лежимо годину не рухаючись. Ми нічого не слухаємо, ні лекцію, ні кіртан, абсолютно нічого, ні джапу не повторюємо. Ти просто лежиш і годину важливо не ворушитися. Так, всі уснули. Wow! Так, п'ять минут новості і спать. Ні, це як же джапу? Як же я завтра утром встану? М -м. Да Нічого не случиться вообще. Я себе контролюю. Мая, мені не боюсь цієї та Нічого страшного не случиться вообще. П'ять минут, не більше. <звук> <Oops>. uh, <разбать. звук> Мая, вона є дві її опції. Вона оповиває, огортає і стягує. Мая дуже тонко заходить, ми розслабляємося, вона нас гладить, заспокоює, все добре. Ну, завість, ну яка завість? Лістова, ну, я її вже все приработала. І це взагалі мені не ні, Ну посмотри на них, ходять здесь. Ні, не, ну, завість це не про мене. Оце у мене подруга хворіє, ну така бідненька, така бідненька, то одна в неї болячка, то інша. Я навіть не знаю. Напевно, така важка карма у людини, така важка карма, доведеться терпіти. Я от подумаю, і в мене одразу думка ну добре, що в мене такого немає. То, то нежить, то ще щось. Але так, мілке, а такого немає. Так їй шкода, ну, бідненька зовсім. Адже ми усвідомили найголовніше все дуже позитивно. Та пірнули у глибину: Дорогий Господь, будь ласка, допоможи цій людині. Вона так страждає. Вона не знає тебе, вона не знає притулку, вона не розуміє причин і не розуміє наслідків. Дорогий Господь! Якщо на то твоя ласка, будь ласка, полегши її страждання. Хай ці страждання приведуть її до тебе. Дорогий Господь, я знаю, що ти можеш все, я знаю, що в твоєму серці є місце для кожного. Я схиляюся перед тобою і молю тебе за цю дівчину. Будь ласка, допоможи їй. Наступного разу обов'язково принесу їм Махапрасаду з храму. Если меня что-то цепляет, значит, из меня что-то торчит. И это всего лишь маленькая толика того, что должно было произойти. Привет гнев, привет жадность, привет раздражительность, привет зависть. Давай знакомиться. И какое счастье, что можно обсудить все это в теплом женском кругу Дхармапатни. Улучшаем садану, молимся, и пусть каждая станет совершенной служанкой. Спасибо вам большое. Рекрещено. Оказывается, что если мы считаем себя слишком большими, то нас очень легко зацепить, а если маленькие, то очень непросто. Анартха находится в нашем сердце, и она провоцирует гнев человека, а не его поведение. Поэтому, научившись прощать, извиняться, мы сможем победить гнев, и мы сами будем прощены. Ведь мы не исключение, также можем делать ошибки. Помня, что гнев разрушает, а любовь исцеляет. Огромное заблуждение, иллюзия, что я могу что-то контролировать в этом мире. Но в том числе и свои эмоции. Я могу влиять на них, влиять за счет культивирования гуны благости. Да, потому что гуны, эмоции они очень взаимосвязаны между собой. Если я буду жить в низших гонах, то эмоции мои, соответственно, тоже будут не очень хорошими. Поэтому, если у меня есть желание что-то на ночь почитать, пускай это будет священное писание. Например, Бхагавадгита. Оказывается, разбираться в своих эмоциях, узнавать себя больше, и понимать на самом деле, что со мной происходит и почему так происходит, это по-настоящему большая работа сердца. И в конечном итоге путь Бхакти ⁇ это путь эмоций. И большая удача встретиться лицом к лицу со всеми теми эмоциями, которые есть у меня. И постепенно, постепенно, шаг за шагом преодолевать. Все неблагоприятное в своем сердце. И утверждаться в благоприятных эмоциях, которые свойственны душе по самой ее природе. Как оказалось, зависть очень тонка, и она незаметно находится в моем сердце. Любое мое осуждение, любая моя критика, любое мое недовольство поведением другим. И когда я даю этому поведению негативную оценку, это есть проявление моей зависти. Сама я не могу с ней справиться. Но если я смогу правильно, умо по милости Вайшнава, произнести молитву, настроение раскаяния, моя зависть будет уменьшаться. Когда-нибудь наступит то время, когда зависть покинет мое сердце. Спасибо вам большое за это. Огромная благодарность проекту Тхарма Патни, в частности, практикаму эмоциональная грамотность. Я наконец поняла, откуда столько беспокойств оказывается. Фамильярность рушит отношения. Пренебрежение к старшим приводит к полному эмоциональному дисбалансу. Уважение к старшим — это ось всего и дхармы, и артхи, и камы, и мокши. И если нет уважения к старшим, то это очень влияет на ум так, что мы уже не видим вещи в истинном свете. А также мы уже не можем правильно выражать, контролировать и даже проживать свои эмоции. Низкий вам поклон. Спасибо большое, Хари Кришна. Від цієї нашої групи ми дуже хотіли висловити подяки кожній, хто на до проекту хармопаті. Ми дякуємо усім, хто готує наш Zoom до наших прекрасних зустрічей. Ми дякуємо кожній, хто готує наші конспекти. Була можливість прочитати а, конспекти, якщо ви пропустили заняття. Також ми дякуємо усім ага. хармопатні, які приходять на, на наші заняття. Без вас все це було б неможливе. Ми дуже дякуємо Дганішці Гопі, <сміттє> яка нас надихає бути справжніми хармопаті. Дякуємо <сміттє> чи <я> кій? <правопадокі>? Край! <сміттє> <праць> <Праць! праць> вище покликання цього курсу корінне, глибинне, найвище спрямування. наша як мета, як ціль в тому, чтобы ми всі повторювали чисте святое ім'я.